Я наелся, помолился, в сад гулять пошел. У пенька, где жук возился, прутик тоненький нашел. И помчался по дорожке, прутик мой свистит. Да какой я, детка, крошка, зря так мама говорит. Стукнул Марья по макушке, так и не было цветка. А под кустиком лягушка от испуга ква. Я запнулся обо что-то, и потом машу над ней. А во мне, не знаю, кто-то шептал: смотри, не бей. Видно, мама увидала из окошка своего. Или бабушка сказала, оглянулся — никого. Я пошел назад тихонько, стал искать среди ветвей. Кто тут любит лягушонка, сознавайтесь скорей. Никого, я быстро к маме про лягушку рассказал. Кто же мне на ухо прямо: не убей, в тот мишек птал. Я, сынок, посуду мою, не видала никого. Хочешь тайну я раскрою, удивление твоего. Чтоб понять такую новость, ты, сынок, подрос уже. Знает ныне, эта совесть говорит из души. Как я рада, что ты тоже слышишь нежный зов души. Голос неба, голос Божий, ты грехом не заглушен.